Что значит вредно пить? Чушь. В журнале «Здоровая жизнь» за 67-й год один доцент, фамилию забыл, так и пишет. Напивайтесь. Полезно. Ну, коньяк вообще полезный вещь. Что говорить? Он от простуды, от ревматизма сосуды расширяет, сужает любые. Коньяк всегда полезен. Но дорогой. Тому и дорогой, что очень полезный. Ну, а у кого сердце больное, тому коньяка не надо. Водку с перцем, но только надо все это помешать поровну. Туда чуть-чуть крепленого, две рюмки, не больше. Лучше три, ну можно и четыре. Все это перемешать. Как, дашь. Очнулся и не найдешь где сердце. Вот пусть кто хочет ищет, не, не найдет. Да это в журнале было, в науке быть или еще в каком, ну не помню. Профессор один себя вылечил, детей подлечил. Все этим. Перец, водка, сухое, крепленное. Там и таблицы есть. Я не помню в каком журнале. За прошлый год. Да подшивку можно взять. Только пишут беременным женщинам, нехорошо, нельзя. А без перца можно, состав тот же. В журнале «Вокруг мира» один профессор, значит, пишет. Суставом смазку дает 150 зубровки, две сотни Митцлова, 250 олиготе, три семерки, 300 санцедару и ацетон. Ну, только капель, чуть-чуть так, для запаху. Забываешь, где суставы. А вот желудочно-гастетикам надо осторожнее быть. Им ну, нельзя этого, ничего, ни олиготе, ни марочных. Для них гибельно. А спасает спирт но потом два часа ничего не есть, только пивом запивать и терпеть. Профессор один пишет, только этим себя и поднял. А вот знаете, академик один после инфаркта месяц лежал, пластом лежал, начали спиртом отпаивать. Через день встал, бегает тут. Случай-то описан был, на Кавказе было, в горах он лежал. Ну как лежал, как безнадежный, после трех стаканов. Сам с горы сбежал, внизу его родные все сдали. внуки там, ну жена, ну все-все-все. Шутка ли, покойником был? Ну хорошо, кто-то догадался самогона влить. Бегает академик-то, сейчас он кандидатскую защищает. Это же знать все, надо знать, что против чего. Ну, к примеру, вот, брага, а она ведь хорошо почки прочищает. Сивуха дает печени, простел, навсегда, сквозь. А на мозг, пожалуйста, хорошо действует древесный ват, Но спиртовый. Правда, надо подогревать. Ведь когда все время о здоровье ты думаешь, ведь знаешь, что против чего.